Вот в таком чудесном домике дачном, практически в лесу, принесли материал. И устанавливаем печь Бахта в углу с дымоходом по фасаду. В углу смонтировали листы противопожарной защиты, базальтовый картон, керамические втулки, фиброцементная плита. Устанавливаем печь, отмечаем отверстие в стене. Печку установили, стену прошли, потолочный проходной узел стоит, экран здесь, потом оденем. Консоль с тройником установлена. Начали монтаж трубы. Крайний участок трубы. И почти все готово. Монтаж дымохода по фасаду закончен. Готов. Консоль, конденсатоотводчик. Труба на полметра выше конька. Идем разжигать. Печь готова, процесс пошел.